однозначно будет что вспомнить во время заливки лестницы. Сегодня новое видео с моей стройки. С сегодняшнего дня начинаю заниматься железобетонной лестницей на второй этаж моего будущего дома. Именно на данном этапе решил заняться лестницей, потому что многие лестницу делают, когда уже готова коробка дома, но я решил себе, что для того, чтобы строить второй этаж и городить какую-то временную лестницу, деревянную или какую-то еще, я хочу залить уже готовую лестницу железобетонную. Единственное, что она будет у меня не чистовая, так сказать, а черновой вариант. Лестница будет начинаться отсюда. Это закладная под первую ступеньку с выпуском арматуры. Будет идти до стены. Потом будет 1, 2, 3, 4, 5 забежных ступенек. И пойдет марш на второй этаж. По размерам лестницы. Значит, лестница планируется в ширину на 95 сантиметров. Длина ступеньки, или ширина, как правильно, длина ступеньки будет 27 сантиметров, высота будет 15. 15 это максимально комфортное расстояние, потому что сейчас я живу в доме с лестницей в 20 сантиметров, и это очень неудобно для того, чтобы подниматься на второй этаж. Всего будет 19 ступенек до второго этажа с учетом толщины пола деревянной балки 20 сантиметров. Армироваться лестница будет, как уже видите, 6 прутами арматуры, и там она будет завязываться с теми 6 прутами. Расстояние между прутиками примерно 17-18 сантиметров. 6 продольных прутов арматуры, между ними на меньшем расстоянии будут поперечные, потому что поперечные только распределяют нагрузку между продольными прутами, которые принимают на себя всю изгибающую нагрузку от лестницы. Кто считает, что такого армирования мало, хочу специально вставить фотографию из многоэтажного дома после ЧП, когда лестница обрушилась. Посмотрите внимательно на армирование лестницы в многоэтажном доме. Как видите, по торцам лестницы идут всего лишь 2 прута арматуры, а сами ступеньки армируются просто проволокой. Просто проволокой, друзья. Поэтому такого армирования для частного дома, я считаю, вполне достаточно, с учетом, что лестница буду штробить стену, и лестница будет заходить на стену, то есть держаться за счет стены одним краем. Значит, первым делом, когда начинаешь заниматься лестницей, нужно сделать ее разметку. Разметку делать очень внимательно, желательно по лазерному уровню. Я разметку уже сделал, вот тут вот нацарапал. Вот, пойдут ступеньки. Вот так вот. Это будет чистовой уровень лестницы. Поэтому я его так немножко нацарапал. За него можно забыть до внутренней отделки дома. В любом случае нужно оставить сантиметра 2 для облицовки. То есть либо это будет плитка, либо это будет керамогранит. Но скорее всего я себе хочу попробовать залить ее сверху белым бетоном и отполировать. Очень нравится вид белого полированного бетона. В общем, сделал я разметку на стене, и по факту вижу, что, конечно, ну, скажем так, толщина полезная очень-очень маленькая, получается 8 сантиметров. Буду добавлять к ней еще 2 сантиметра, буду делать 10 сантиметров толщины лестницы, потому что, ну, это как-то совсем мало, даже визуально будет смотреться. Все, вот так вот добавил, так меня уже устраивает. От чернового слоя получается 9,5 сантиметров. Хотя, конечно, для частного дома толщины и меньше можно было делать, но, как посмотришь, некоторые лестницы делают, думаешь вообще, как по ним можно подниматься, не страшно ли. Но поэтому лучше чуть с запасом. Все, разметка сделана, прочертил болгаркой полностью толщину лестницу, плюс ступеньки, черновые ступеньки. Все, вот опирание лестницы будет до сюда. Первую ступеньку необходимо мерить от чистового уровня будущего пола. У меня будет чистовой уровень. Здесь вот я по лазерному уровню закручивал саморезы, то есть, ну, практически по фундаменту. И от чистового уровня я и буду заливать первую ступеньку. Все, проштробил от верху до низу. Значит, толщина, ну, примерно сантиметров
7-8 в среднем. Этого вполне достаточно будет для того, чтобы бетон затек в стену и держался за счет стенки. Несмотря на, в принципе, то, что более-менее вроде как места достаточно для лестницы, вот в этом квадрате, все равно не получилось сделать лестницу с прямыми двумя маршами и площадкой. Изначально планировал так, но чтобы мне сделать здесь площадку, мне нужно было делать тогда высоту ступеней 19 сантиметров. Я решил, что лучше сделаю забежных 5 ступенек. Они будут широкие, ну вот, то есть вот ширина ступени будет тут 66 сантиметров. 66 и 66 и 66 получается 2 метра ширина лестницы как раз. Я решил сделать забежными ступенями для того, чтобы высота ступеньки была 15 сантиметров. Лучше комфортно подниматься по лестнице, чем делать ее с площадкой, но высокой ступенькой. Честно, даже сам не знаю, у меня нету какого-то плана, как я сейчас буду выставлять опалубку. Я посмотрел на ютубе, как делают другие, что-то себе среднее придумал в голове. Сейчас буду делать и заодно вам показывать. Так, первым делом накрутил 4 доски по низу лестницы. Значит, тут оставил немножечко такой запасик, миллиметров 10 оставил для листа, который ляжет на доску, который будет держать весь вес бетона. Листы опалубки у меня будут из фанеры. Вот я притащил 5 листов. Фанеру я показывал в телеграме своем. Кто не подписан на телеграм, подписывайтесь. Я там такие мелкие новости выставляю, которые, чтобы видео не снимать. Фанеру купил десятку практически даром. Я почти что 40 листов купил за 5000 гривен. Там один такой лист 1,50 на 1,50 м вышел мне в районе до 150 гривен. Вот из этой фанеры я буду складывать опалубку. Так, ну что, друзья, покажу процесс сборки опалубки. Ну, не так, чтобы не научить, а чисто поржать, потому что тут нечего показывать. Леплю опалубку из того, что было. Вот так вот, подставочки. Ну, как и ригель, я, как говорится, сначала опалубку в воздухе крепил за воздух с трубцинами. Вот так же самое и здесь. Сначала, как говорится, набросок. А потом уже буду делать основательно, укреплять. Потом дальше смотрю вот на эту часть и не понимаю, если здесь, как говорится, уклон сделать один, то почему я сделал сюда угол и сюда. Думаю, нафига вот здесь вот угол. Значит, нужно сделать ровной доской. Но так как я их уже прикрутил основательно и к ним уже это держится, поэтому карандашиком начертил. И сейчас вот так вот отрежу. Так, процесс потихоньку идет. Установил уже первую фанерку. Тут установил столб, который будет идти до уровня этой ступеньки. Тут его чуть-чуть облагородил. Надо было, конечно, трубу какую-то купить. Так, чтобы полукругом было. Ну, хоть так. Все подпорочки под лестницей, чтобы в грунт не уходили, на подпорках стоят. Так, основа под забежные ступени сделана. 5 забежных ступенек. 1, 2, 3, 4, 5. Все по уровню. Процесс идет. Фанера режется. Щепки летят. В общем, тут зашил уже прямой марш вверх, прямой марш вниз. В общем, подошел вопрос уже к забежным ступеням. Значит, вот, допустим, ступенька, да? Вот она, ступенечка. Думаю, как же ее придумать сделать. И придумал, короче, я вот так вот сделать. Распилил на лучи лист фанеры. Такое, конечно, только с фанеры проканает, ну, с ОСБ разве что еще. Потому что с доской такое не... Хотя какая доска, тут 70 сантиметров. Таких досок не бывает. В общем, получается вот так вот равномерное распределение подъема. Будет более округлость придаваться здесь, потому что видел, как лесенки делают много-много прям досочек вот так вот напиливают. Это, конечно, сложнее, чем взять уже готовую ступеньку по размерам и распилить ее вот так вот лучами. Так, получается красивенько, но в процессе уже понимаю, конечно, что вот такую вот толщину фанеры бетон сломает в любом случае. Поэтому
Еще одна идейка появилась. Возьму, куплю баллон пены. Вот здесь вот все позадуваю, пена вылезет, обрежу ее ножичком и будет просто шикарно. Так, вот получилось все сделать. Можно уже спускаться по нему. Оно еще немножечко прогибается под ногами, но потом, конечно же, я все укреплю надежнее снизу. Подъемчик получился очень плавный за счет большого количества лучей. Все, одного баллона пены хватило, чтобы хорошо запенить основные, самые хрупкие части, это концы листов. Так, и посмотрите, что у нас получилось после того, как пена застыла и ее обрезали. Очень красивый, плавный изгиб лестницы. Очень плавно и красиво получилось. Если бы здесь, конечно, я еще сделал какое-то круглое, было вообще шикарно. А так, немножко протупил, но уже такое. Но в целом, конечно, идея хорошая. Вот так вот с пеной очень можно придать классную форму. Обрезал, и плюс вот эти вот все маленькие тоненькие кусочки фанеры отлично склеились и укрепились друг к дружке. И вот эти вот щели уже небольшие, это прекрасно закроется пленкой, и пленка не даст бетону утекать куда-то. Также уже делаю боковушки. Слишком массивно получилось, потому что тут для ступени нужно чуть больше, чем доска 15, поэтому пришлось 2 доски, ну и плюс еще нижняя с подпоркой. Все, пленку уложил, насколько получилось, аккуратно, с этими всеми изгибами. Приступаем к армированию. 5 прутов 6-метровой 12 арматуры будем резать, сгибать и укладывать. Вот так вот загибаю арматурку, защитный слой снизу оставляю минимум сантиметра 2-3. Ну и арматура должна в лестнице быть в нижней ее части, так как работать она будет на изгиб. Поэтому ее нужно пониже, но обязательно, чтобы оставался защитный слой в пару сантиметров. Жалко, что можно было вот эту вот арматурку достать и по ней, как лекало, все остальные согнуть. Но нет, так не получится, потому что тут из-за забежных ступеней совсем другой угол. Поэтому придется каждую арматурку гнуть отдельно. Появилась у меня еще вот такая идея укрепить лестницу еще одним прутом арматуры, который идет над этим. То есть они будут работать в тандеме. Это будет очень упругое железобетонное изделие, которое на прогиб практически вообще не будет работать. Это будет намного крепче, чем один прут арматуры. Что скажете? Так, везде эти посерединке будут по одному пруту, а в торцах, то есть здесь тоже пущу 2, ну и соответственно здесь, потому что там к стенке там не нужно. То есть там, где будет пролет, именно по воздуху будет идти по 2 прутика арматуры. Это просто тырындец. Посмотрите, как нужно изгибать арматуру для того, чтобы обойти вот это вот эти забежные ступени, эту возвышенность. Очень сложно, конечно, вот такие вот зигзаги делать, еще и повторить 2 одинаковых, но что поделаешь, надо делать. Ну вот как-то так примерно будет армирование лестницы. Вот такие вот поперечные. Все очень даже, по-моему, неплохо заармировано. Тут так же само, в принципе, доверха. Вот эти вот поперечные 12 арматура, в серединке 10 укладывал, 12 уже закончилась. Вся арматура заходит в штрабу, то есть когда бетоном зальется, то она со стены будет держать полностью. Ну да, конечно, чего и следовало ожидать, без какого-либо опыта в проектировании железобетонных лестниц, без ошибок не обойтись. Ошибка у меня вот здесь вот капитальная получилась, то есть вот должна быть ступенька, а у меня арматура выходила за ступеньку, поэтому пришлось ее нафиг обрезать. Вот такая вот история. Но потом, конечно, когда все ступеньки выставлю, я заведу
Еще раз арматуру уже под ступеньку свяжу с этими двумя как-то, потому что так, за что она будет держаться? За бетон. Ну, в общем, да, без ошибок не обойтись. Так, все ступенечки установлены на нужном расстоянии, 27 сантиметров с учетом толщины доски, потому что первые две пришлось перекручивать. Посчитал от доски до начала доски 27. Думаю, прикольно. А потом вот эта вот толщина куда? Короче, от начала доски до начала доски 27 сантиметров. Длина ступеньки. Значит, здесь к стене, собственно, что полистирол бетон, что газобетон, очень плохо. Ну, саморезы, что там, оно не выдержит никакой вес. Поэтому вот такой вот доской все укрепляется. И получается, что наступая на одну ступеньку, держат все. Очень хорошо укрепила к стене. Посерединке везде поставил, чтобы во время заливки и вибрации бетоном ступеньки не расширялись. Тут, в принципе, все неплохо у меня получилось, сошлось. То есть бетон до сюда будет заливаться, и эта ступенька до сюда. То есть на одном уровне получается ступеньки. То есть, в принципе, все неплохо сошлось, как для первого раза. Все подготовки к заливке сделал. Все укрепил. Множество подпорок везде. Даже табуретка моя пошла. Там целый лес всяких подпорок везде, по углам. Очень много разных подпорок. Здесь тоже, в углах, везде, чтобы все было супер-пупер надежно. Единственное, сейчас еще возьму мешки пустые от пенопласта, поразрезаю на полоски, и когда буду заливать, залил пару ступенек и сразу буду накрывать пленкой, чтобы бетон не испарялся, потому что жарень просто неимоверная. 21 июня, раннее утро. Сегодня день заливки, все подготовлено. Виброуплотнитель, гром гремит, все как надо. По прогнозу гроза была вероятностью 20%, но, судя по всему, уже будет 100%. Но будет что вспомнить. Все, бетономешалочка, цемент, щебень, песок, виброуплотнитель, кельма, пленочка накрывать ступеньки. Возможно, от дождя, но вообще планировал от жары. Здесь эту арматурку, которую отпилил, завел одну полоску туда, другую полоску сюда, чтобы как-то оно держало в разных плоскостях. Но это единственная ошибка моя с армированием. Все остальное в порядке. Да, однозначно будет что вспомнить во время заливки лестницы. Это уже следующее утро, следующего дня. Вчера было все против заливки моей лестницы. Сначала дождик, который был с 20% вероятностью, перерос в конкретный ливень, который тут просто болото месиво сделал. Потом решили мне просто вырубить свет до 5 часов. Короче, уехал вчера ни с чем, залил половинку этой ступеньки первой, и слава богу, потому что если где-то вот до сюда залил, то было бы очень печально. Нельзя прерывать бетонную заливку на лестнице, она должна делаться за один день. Тут, слава богу, на прочность это не отразится, потому что все равно еще сантиметров 10 заливки первой ступени, и арматура открыта, то есть в принципе оно на прочность не должно ничего испортить. Ну, конечно, лучше заливать все за раз, но раз уж такое ЧП случилось, то будет так. Сегодня, дай бог, будет без происшествий. Смотрите, раствор делаю совсем не жидкий, кучкой стоит, и все равно во время вибрации все сползает, как будто он очень-очень текучий. Вот
видите, то, что я говорил. То есть первая ступенька поднялась, но уже не настолько, потому что тут уже текучесть не такая сильная. Вот тут вылезла, да, потому что все вибрировал. Вот эту, допустим, я почищу, перекидаю наверх, засыплю еще вот так вот, буду вибрировать, уже вторая ступенька чуть-чуть поднимется. Потом уже, когда там буду, конечно, уже не будет передаваться сюда, здесь оно будет уже застывать, можно будет уже пленочкой накрывать и пусть себе сохнет. Растворчик супер, просто масло. Спасает классно. Все, осталось залить последнюю ступеньку. Фу, аж не верится, что это уже близко к концу. Как я сегодня замахался уже. Все, друзья, слава богу, этот день закончился. Начался он в 7 утра и закончился в 6 дня, 11 часов. Я в одиночку эту лестницу осилил. Все, последняя ступенька залита, она лежит наполовину на ригеле, накрыл фанеркой, все остальное накрыл пленкой от солнца июньского. На всю эту лестницу у меня пошло 17,5 мешков 500-го цемента. Мешал по пропорции 1, 2, 3, цемент, песок, щебень. Опалубка, слава богу, выдержала, нигде не сломалась, ничего не отвалилось, все выдержало. Ура! Оставляю эту лестницу на застывание, минимум недельки на 1,5-2, и через секунду уже буду разбирать опалубку. Так, все, 10 июля, 22 июня заливал, 10 июля разбираю. Почти 3 недели простояла. Ну, процесс разборки показывать не буду. Тут ничего сверхъестественного нету. Вижу доску, вижу саморез, открутил, убрал. И вот результат моей недельной почти что работы с лестницей железобетонной, без какого-либо опыта. Покажу все свои ошибки, все, что сделал неправильно, чтобы вы их не делали. Ну и все по порядку. Так, первая ступенька получилась очень высокой, потому что уровень пола поднимется. Значит, здесь в местах, где были доски, тут еще не сильно, там дальше есть прям хорошие такие наплывы от досок. Это придется болгаркой с алмазной чашкой зачищать. Значит, подлестничное пространство. Тут лесенка отлично вся зашла. Так, вот изгиб, который я делал. Вот тут вот как-то, не знаю, тут даже с этой стороны вот получилась какая-то выщербленная немножко лестница. Если вот так вот смотреть по ровной линии, ну вот, прям какая-то дырка получилась. Но потом чистовой слой ее, конечно, скроет, но не знаю, чего оно так получилось. Сам изгиб лестницы, в принципе, плавный. Легко будет штукатурить его. И, в принципе, форму имеет закругление неплохое. Тут вот арматурка в одном месте, и вот тут вот во втором вылезло все. Больше арматура нигде не выглядывает. Везде ровненькая, гладкая, аккуратная заливка. Вот там вот кусок деревяшки. Я подпирал арматуру, это неправильно. Впрессовался он в бетон. Потом нужно будет его выковыривать, заштукатуривать. С этой стороны получается один уклон и второй. Немножко некрасиво получается. Потом, наверное, возьму гипсокартоном вот так вот по ровной линии зашью эту часть, чтобы был только один наклон, и потом ровно по горизонтали.
Сами ступеньки, чтобы подниматься, очень комфортные получились. 15 сантиметров это просто шикарная высота для лестницы. Всем рекомендую. Получилось действительно очень комфортно. Последняя ступенька. Здесь на 10 сантиметров планировал, но где-то 8 получилось. Лягут балки деревянные, которые будут упираться на армопояс. Здесь на ригель с этой стороны. Так вот, все залилось. На армопояс кусочком даже легло. Здесь забежные ступени, вполне комфортная ширина для того, чтобы спускаться. Не боишься упасть. Тут вот эта вот ступенечка очень красиво как раз. Ну тут еще чистовой слой сантиметра 2 и в эту сторону добавится. Поэтому будет четко по проему окна. Окно, вот я стою на уровне лица, получается, к сожалению, армопояс, но армопояс это конструктивный элемент, поэтому его убирать нельзя для красоты, чтобы с окна было хорошо смотреть. Ну, вот так вот получилось. То есть, ну, в принципе, вот если лицом смотреть, то вот на уровне глаз. То есть, ну, немножечко неприятно, но это, еще раз говорю, конструктивный элемент. Тут будет одно окно и над ним второе. Здесь по центру ступенечки вот так вот получились. Немножко углом, ну, без опыта не знаю, как сделать, нужно было по-нормальному, но в принципе устраивает. Еще раз говорю, чистовым слоем все закроется. Главное, что все надежно и крепко получилось. Там вон в самом видимом месте решила пленка заломаться, и вот такой некрасивый залом получился на последней ступеньке. И еще получается вот ступеньки, смотрите, из-за кривизны досок, как вот получилось. То есть вроде по уровню выставлял, но доски еще влаги набрали вместе с бетоном, их покрутило, и получился вот такой вот некрасивый наклон. Ну, это все потом можно будет... Я даже счищать, наверное, это не буду, это все равно все чистовым слоем лестницы скроется. В целом могу сказать, что своей работой доволен. Лестница получилась надежная. Сама вот эта вот полезная толщина вполне достаточная для того, чтобы подниматься. Сантиметров 10 получилось. В общем, нормально. Чистовой слой сделаю, будет вообще красивая лестница. Ну а пока что это черновой вариант для того, чтобы строить второй этаж моего дома из полистиролбетона. Это уже, наверное, будет на осень. А на сегодня спасибо большое за просмотр. С лестничкой закончил, слава богу. До новых встреч, друзья. Всем пока.